Роман Гринюк исполняет обязанности ректора с августа нынешнего года. Говорит: в случае, если станет постоянным руководителем университета, собирается увеличить количество специальностей и кафедр, открыть новые факультеты и повысить качество образования в планах ремонт учебных корпусов и общежитий. Очень серьезный объект университетский бассейн, который, в общем-то, и общественность наша, и студенты, и преподаватели ждут, когда же этот бассейн откроется. Тут вот, вот уже три года он находится в таком консервированном состоянии, там тоже нужно порядка 20 миллионов. Постоянного ректора в университете нет уже два года, а это негативно отражается на работе всего учебного заведения, говорит Михаил Белявцев. Когда нет хозяина, конечно, чувствуется. Пока идет протирка, то один исполняет обязанности, то второй. А Роман Федорович я знаю давно. Я думаю, народу уже надоело быть без ректора, поэтому... Я не вижу альтернатив, и чтобы народ не проголосовал именно за Романа Федоровича. Принимать участие в выборах могут преподаватели вуза. От каждого факультета по несколько представителей. Право голоса есть и у студентов. Второкурсник Ростислав Березин внимательно изучил предвыборную программу Романа Гринюка, отмечает для себя в ней видит больше плюсов, чем минусов. Мне Очень импонирует его программа, так как он рассказывал уже насчет своих новых идей. Это создание, и создание ИДПО, Института дополнительных, дополнительного профессионального образования. И очень понравилась идея с, с трудоустройством. Они, это функционирует уже на ЭБФ и на ИКАП правом факультете. Обещают вести весь, во э, все факультеты всего университета. Отдать свой голос за или против Романа Гринюка собралось почти три сотни избирателей. Результаты выборов будут считаться действительными, если проголосует не менее 90 человек, отмечает руководитель профсоюза университета. Для того, чтобы было принято решение окончательное по претенденту на должность ректора, необходимо, чтобы за данного кандидата претенденты проголосовали не менее 30% от уставного состава конференции. Если претендент получит такое количество голосов, утвердить его кандидатуру должны в Министерстве образования. После этого кандидат становится ректором на следующие 7 лет. Результаты выборов стали известны к 18 часам. За Романа Гринюка проголосовало 88% собравшихся. Екатерина Параханяк, Владимир Ребриков, Панорама.